пламенном котле американской революции Бенджамин Франклин осмелился бросить вызов конвенции. С озорным блеском в глазах он выдвинул грандиозную идею – индейка как священная эмблема нации. Франклин рассуждал о стойкости, интеллекте и царственном присутствии индейки. Увы, его дерзкое видение затмило парящее величие белоголового орла. Тем не менее, в аналах истории причудливое представление Франклина вечно щекочет воображение тех, кто осмеливается мечтать.